Да, соска вообще кайфовая. А если с пальцем? Бомба! Это кто у нас тут пальчик сосет? Это я. А чё это ты ешь? Попробовать хочешь? Ну держи. Ой. Ты меня ударил? Ах, Шарик, я как и ты был на цепи. О, это что? Что за кайф для ушей? Шарик, и по ночам я видел. Вот это колыбельная. Не знаю, как вы, а я спать.